Так здорово. А ты казал. Работа. Витя! Ойте! Привет. Бананы горит, все горит. Дружней пойте! Витя, наверх покажи. Показывай, показывай. И надо учить, наверное, ага. Альбо край, а я вернусь туда и разбиваю. Албан. Андрюха, меня возьми. Вот так. В той толпе где? Нет, не в той толпе. Во! Вот так. Дров мало. Это уже просто. Как Жанна д'Арк на телефоне. Вот, там подбородок его на памятник. Да, как ты девочки, близко как можно подходите. Отсюда лучше помнить. Я уже и так нормально не стал, как ранее дать. Не, неправильно. Говори так, делай. Кто-нибудь присядьте. Наше место заняли. Здесь билет у меня есть.
Уже не костер, а девица. Успел вовремя. Еще раз дай. Тагир, где сдача? Сергей! Дай скажем! Ну, пожалуйста! Плотнее, нельзя. Не ужасно, сильно маленький. Где-то места. Подождите, еще надо Кого? А теперь Вон Димон. А сдача. Друганы. Вообще братаны. Тагир, друган. Братуха чуть ли не сеструха. Отойдите чуть подальше. Давай уже на 10 минут. А потом будем... Дядя Леня, улыбнитесь. Ну все, по коням. Так, давайте сюда, народ! Красный телом! Стамбулян! Может быть, Сюда все, подойдите! Братья и сестры, давайте сюда говорим! Все сюда! Артем, ну давай. Идем, Димон. Миша, давай сюда, подойдите! Дима, поехали. Поехали. Мария. сейчас я пакет возьму. Все, хорош, не снимаем, хорош! Хорош, хорош, Хорош. Включай. Хорош.